Добрый Дед Мороз с дороги, к празднику готов давно. Счастье он несет для многих. Веришь? Выгляни в окно. За стеклом снежок кружится, дышит радостью земля. Все должно прекрасно сбыться, что желаем ты и я. С Новым годом поздравления, мандарины, елка, смех. Этот праздник без сомнения, радостней, волшебней всех. С Новым годом! Наступает самый долгожданный и радостный праздник – Новый год. Вот он уже стучится в ваши двери, украшенный елочными шарами, гирляндами, бенгальскими огнями, осыпанный конфетти и серпантином, запахом апельсиновой корки и еловой ветви. Дорогие друзья, поздравляю вас с наступающим Новым годом! Пусть каждая упавшая снежинка, танцующая в небе, станет улыбкой на вашем лице. Пусть каждая яркая вспышка бенгальских огней станет радостным смехом, а новогодний подарок от Деда Мороза – исполнением самой большой, самой заветной и самой теплой мечты. С праздником! Оглянувшись назад к уходящему, мы помашем рукой на прощание. Пусть ушел Старый год, пусть его больше нет, он исполнил почти все желания. Но что Старый год не успел оплатить, поручил завершить он другому. Новый год подхватил эстафету пути, бодро шествуя к нашему дому. Дорогие друзья, я поздравляю вас с самым сказочным и каждому приносящим море эмоций, радости и незабываемых ощущений праздником – Новым годом! Пусть в эту удивительную ночь под бой курантов сбудутся самые заветные мечты. Пусть все проблемы останутся позади, а жизнь наполнится яркими и необыкновенными моментами. Я желаю вам счастья и удачи в новом году. С Новым годом! С новым счастьем! Пусть будет снег, пусть будет белый иней, и гладь пруда в застывшем хрустале, и на стекле рисунки снежных лилий, огонь в камине и угли в зале. Когда зима немного запоздает, мы с нетерпением ждем ее приход. А ведь никто из нас еще не знает, что принесет с собой Новый год. Но белый снег тончайшим покрывалом укроет тихо жирный чернозем. И жизнь мы будем начинать сначала. Грехи отмоем и свечу зажжем. И зимний день как будто искупление. Искристый снег как ангела крыло. Зимой душе доступно вдохновение мечтать о том, что было и прошло. И пусть летят по снежным вихрям кони, из дальних стран неся привет тебе. Пока снежинка тает на ладони, успей спросить о будущей судьбе.